Всем привет! И сегодня мы сделаем сессию на мобилити и растяжку, которую я делаю каждый раз, когда я тренируюсь. Когда я готовлюсь к соревнованиям, я всегда перед тренировкой делаю мобилити и немного растяжечки. И потом после тренировки, после СФП, когда не делаю ФП, делаю полноценную растяжку. Вообще растяжка очень сильно помогает мне на соревнованиях, намного легче ставить ноги. Благодаря растяжке я прокачал, кстати, вертикали. Первое, что я делаю, это кошечка-собачка по 10 раз. В этом упражнении очень важно, когда вы выгибаете спину наверх, подбородком касаться груди. Выпрямить плечи как можно выше, поднять спину и скруглить ее. Затем, когда вы прогибаете спину вниз, вы должны посмотреть на потолок и опустить плечи как можно ниже, при этом руки у вас прямые. Следующее упражнение – это верхние и нижние скрутки. Делаю по 6-10 раз. И смотрите в потолок. При этом левым локтем давите в пол очень сильно. Растягивается спина. И таких 6 повторений. Дальше у нас верхняя скрутка. Принимаете стандартное положение. Левая рука у вас всегда прямая, правая рука около уха. Касаетесь пола локтем, не сгибая левую руку, и раскручиваетесь. И на другую руку. Следующее упражнение на лопатки. Руки прямые и поднимаетесь только за счет плеч и лопаток. И прогибаетесь вниз как можно ниже, тоже за счет лопаток. Поясница зафиксирована. 20 раз я обычно делаю. И потом 10 раз узким и 10 раз чуть пошире. Следующее упражнение называем муслим. Важно соединить две руки и открыть ладошки как можно больше наружу. И скруглить спину. Сильно опускаться не надо. Главное скруглить спину и развернуть руки как можно дальше от себя. И потом раскрыться, не прогибая поясницу. Пресс, спина напряжены. Руки как можно дальше отводите. У вас напрягаются сзади плечи, дельты. Следующее упражнение. Прокатываем валик подальше и делаем прогиб в лопатках. Должно быть растяжение в районе лопаток. Важно держать руки перпендикулярно полу ладони. И старайтесь смотреть в потолок. Чем ближе валик к вам, тем выше будет растяжение, ближе к шее. Чем дальше от вас валик, тем дальше будет растяжение ближе к пояснице. Но нам надо растягивать лопатки. И плавно выходим из этого положения. Еще одно упражнение, которое я рекомендую делать большинству скалолазов, это мостик на одну руку. По 5 повторений на каждую руку, 2 подхода. Касаетесь правой рукой пола и пытаетесь встать в мостик. Коснулись пола, встали в мостик. Важно, чтобы поясница не растягивалась, и вы делали только за счет плеч это упражнение.
Потихоньку мы опускаемся от плечевого отдела к тазу. И перед следующим упражнением я всегда делаю небольшую растяжечку. Упражнение называю полувосходящее солнце. Важно, чтобы в коленях и в тазу был угол 90 градусов. Левую руку можно поставить как можно ближе к тазу. И позвоночный столб у вас максимально прямо расположен, перпендикулярно полу. И делаете наклон с прямой спиной, это очень важно, в течение 60-90 секунд. Должна растягиваться левая ягодица. В этом упражнении очень важно, чтобы вы тянулись прямо, чтобы ваши плечи были параллельны передней ноге. Затем то же самое упражнение повторяете на правую ногу. После того, как вы потянулись по 60 секунд в каждую сторону, делайте 15-20 перекатов. Руки вперед. Если тяжело, можете одну опорную оставить. Если очень тяжело, можно две опорные руки оставить. При этом сначала поднимаете левую ногу. И когда она уже не может идти вверх, поднимаете правую. И перекатываетесь. И выпрямляете спину. И заваливаетесь. Садитесь прямо. Таких упражнений делайте 15-20 раз. Очень полезное упражнение для того, чтобы скручивать ноги и лучше располагаться на вертикали, чтобы вы чувствовали больше подвижности в тазу. Следующее упражнение – это бабочка, тем известно. Лучше всего вам опереться на стену, соединяете две ноги, подвигаете пятки как можно ближе к тазу. Это не сильно важно, если здесь остается небольшое расстояние. Руками обжимаете ноги, прямая спина, это очень важно. И локтями давите в ноги, тем самым себя растягиваете. Многие кладут сюда блины. В целом можно, но эта растяжка получается менее динамичная. В идеале, конечно, чтобы вы пяткой в пятку давили и помогали руками опустить себя. Вы должны сидеть в лягушке. Это очень важно для скалолазания, потому что когда вы лезете на вертикали, вы обжимаете зацепку двумя ногами, и чем ближе таз к стенке, тем легче вам будет расположиться. То есть руками будете себя слегка придерживать, чтобы не отвалиться от стены, а вся нагрузка будет на ногах. Вообще, если разбить упражнение по уровню, я считаю, что есть 3 уровня. И уметь садиться в бабочку – это первый уровень. Второй уровень – это лягушка. В коленях 90 градусов, в тазу 180. И ваша задача тазом коснуться пола. Если вы отклоняетесь вперед, растяжение хуже. Если вы отклоняетесь назад, растяжение намного лучше. Также вы можете совершать небольшие покачивания и изредка просить своего напарника подвинуть вам правое колено или левое. Если вы уже устали так растягиваться, то я вам рекомендую уйти в сторону. Так будет больше растягиваться левая сторона. И потянуться в течение 15-20 секунд в одну сторону и затем в другую. Таких переходов можете сделать 4-6 раз. Итого займет 2-3 минуты. Также, если у вас достаточно хорошо растянута лягушка, вы можете поделать скручивание. То есть пытаетесь правый таз опустить вниз, а левый поднять в одну сторону и в другую. И третий уровень, который очень важен для скалолазания, это поперечный шпагат. Продольный я практически не растягиваю, из-за того, что всегда я нахожусь в плоскости лицом, поэтому мне нужен поперечный шпагат. Когда вы тянете поперечный шпагат, очень важно, чтобы колени смотрели наверх. Иначе у вас будут растягиваться кресты, и когда вы сорветесь на боулинге, они у вас будут уже немного растянуты, и шанс травмироваться увеличится, а точнее порвать их. Если вы сидите в шпагате, ваша вторая цель – научиться ложиться вперед полностью. К сожалению, пока еще очень далеко, очень сильно растягиваются ноги, но я тянусь. Думаю, скоро получится, через пару месяцев. Также для разнообразия вы можете потянуться в бок, локтем давите в колено и то же самое на другую сторону. И потом опять вперед.
Еще одно из важных упражнений для скалолазания – это упражнение равнобедренный треугольник. Левая нога параллельно плечам, правую пятку кладете на левое колено в ямочку и опускаете правое колено вниз. И получается равнобедренный треугольник. Очень важно, чтобы у вас не тянулись колени. Если у вас тянутся колени, надо левую или правую ногу подвинуть чуть ближе или дальше от себя, чтобы они не тянулись. Это очень важно. И если в таком положении у вас ничего не тянется, а скорее всего у вас будет вот такое положение, вы делаете наклон вперед с прямой спиной. И у вас будет тянуться правая ягодица, грушевидная мышца. Тянемся минуту, 2. И затем повторяем то же самое упражнение на левую ногу. Сидим с прямой спиной. Если у нас не тянется, наклоняемся вперед. Также в течение 1-2 минут. Следующее упражнение называется корова. Многие, кто делают йогу, знают это упражнение. Я не делаю йогу, но тем не менее я знаю это упражнение. Правую пятку ставите как можно ближе к ягодице и левую ногу отводите как можно правее к правому тазу. В таком положении наклоняйтесь вперед с прямой спиной. Очень важно. У вас будет тянуться левая ягодица. Также в течение 1-2. После этого выполняйте на другую ногу то же самое упражнение. Левую ногу к правой ягодице и правую ногу как можно ближе к левому тазу. И делаете наклоны вперед с прямой спиной. 1-2 минуты. Следующее упражнение я называю вертикальный треугольник. Левую ногу ставите к правой ягодице, а правую ногу за левое колено. Затем левым локтем упираетесь в левое колено и правую руку ставите на одной оси с левой ногой. К левой части ноги, которая от колена до таза. Прямую проводите и разворачиваете. У вас будет тянуться бок и ягодица правая. Тянете в течение 1-2 минут. Затем повторяем то же самое упражнение на другую ногу. Правая нога к левой ягодице, левая нога за правое колено, локоть за левое колено. Чем ближе левая рука к тазу, тем сильнее будет растягиваться спина. Обязательно не забывайте правым локтем себя давить в колено. Тогда растяжение будет намного сильнее. Следующее упражнение, которое выполняю, лучше всего выполнять лежа, если у вас есть веревочка. Если у вас нет веревочки, вы можете взять резинку. Ложитесь на спину, левой ногой упираетесь в резинку и выпрямляете колено. Важно, чтобы правое колено было прямым и ноги смотрели сонаправленно. Чем выше поднимаете левую ногу, тем сильнее будет растяжение под коленом. В этом упражнении очень важно, чтобы у вас не было очень сильной боли. У вас должна быть умеренная боль, вы ее должны чувствовать и не должны ее терпеть. Только при таком уровне боли вы сможете выполнять это упражнение 2-3 минуты и добиваться лучшего растяжения под коленом. Выполняйте сначала на левую ногу, затем на правую. Следующее упражнение, которое я выполняю для растяжения под коленом и внешней стороны таза. Правая нога, правая пятка. Правую пятку вы кладете ближе к тазу, левая нога прямая и левой рукой тянетесь к ноге. Спина у вас прямая. Если вы не можете так тянуться, берете рукой под коленом, правой рукой за правую ногу и тянетесь вперед. В течение 1-2. Затем повторяйте упражнение на правую ногу. Очень важно это упражнение выполнять с прямой спиной. Плюс упражнение с резинкой, которое я показывал перед этим упражнением, в том, что у вас спина прямая, потому что вы лежите на полу, а здесь вам придется контролировать спину. После того, как вы 1-2 потянулись к правой ноге, возвращаетесь к левой ноге, левую руку кладете под правую ногу и локтем упираетесь в колено. Правую руку поднимаете наверх и локтем давите в колено. Правой рукой старайтесь коснуться ноги. У вас будет растягиваться правая сторона спины. Выполняете упражнение в течение 1-2. Затем повторяйте это упражнение на правую ногу.
Правым локтем давлю в правое колено, левую руку поднимаю и стараюсь дотянуться до правой ноги. Тянется левая сторона спины. Делайте это упражнение в течение минуты-двух. Следующее упражнение нацелено на мобилити внешней стороны бедер. Когда я был маленьким, я легко делал это упражнение. Оно мне просто не нравилось, потому что оно было чуть-чуть сложнее, чем альтернатива похожему упражнению. Поэтому в какой-то момент я его перестал делать, и после этого мне стало безумно тяжело делать это упражнение. И только недавно я стал его заново делать. Правую ногу вы отводите за таз, левая нога прямая. Вы почувствуете блок в правой ноге, скорее всего, в тазу. Делаете минуту наклон вперед с прямой спиной. И затем минуту к правой ноге, также с прямой спиной. После этого выполняете то же самое упражнение на правую ногу. Тянемся минуту к правой ноге. И после этого минуту к левой ноге, также с прямой спиной. После этих упражнений я делаю еще несколько на растяжение таза. Очень важное упражнение для скалолазания. Под левым коленом тупой угол, то есть больше 90 градусов. Если у вас достаточно плохая растяжка, вы делаете это упражнение с прямыми руками. Если вы достаточно хорошо растянуты, вы можете опустить и делать это упражнение на локтях. Также правое колено старайтесь выпрямить. Данное упражнение выполняете в течение минуты-двух. Затем разворачиваетесь на правую сторону. Также проверяйте, чтобы правая нога была под тупым углом в колене. Если вам легко. После этого принимаете положение так, чтобы в левой ноге был опять тупой угол в колене. И делаете небольшие покачивания. У вас будет растягиваться четырехголовая мышца и левая, задняя поверхность бедра. Выполняйте упражнение в течение минуты-двух. После этого повторяйте это упражнение на правую ногу. В ближайшее время я постараюсь записать все упражнения, которые я делаю, не только которые я сегодня показал вам. Разобью их по секциям, по уровням и выложу их на Patreon. Не могу обещать, когда это сделаю, потому что я хочу это записать в хорошем качестве, напротив идеально белой стены, без грифов. И чтобы рядом был профессионал, который бы контролировал мои упражнения, потому что когда я их выполняю, рядом со мной нет тренера, и некоторые упражнения могу делать немного неправильно. Поэтому я жду, когда Инна вернется, и, скорее всего, вместе с ней мы сделаем идеальный разбор про мобилити и растяжку. Также, если у вас какие-то есть вопросы по растяжке, напишите, чтобы я знал, на какие вопросы отвечать и какие темы раскрыть более глубоко. Про растяжку рук и ЛФК я расскажу в разделе СФП. Когда-то это появится вот здесь вот в подсказке к видео. Пока!